новогодняя. Сказка. Так. Послушаем, что на другой стороне. Thank you.
Ты кто такой? Я Гришка. А ты кто такой? Я? Чудище, снежище. Лес стерегу. От шума, от гама, от всякого лиха. Ха, подумаешь, чудище. Ха, а я вот самый сильный и никого не боюсь. Ах ты так. А где же елка? Какая тут елка? В нашем лесу чудище-снежище живет, в лес не пускает. Ну, ой, как ты где же самый смелый? Я никого не боюсь. Пойду в лес и елку принесу. Все это про чудище-то. Снежище, лес стерегу, от шума, от гама, от всякого лиха. Ну и стереги себе, мне елка нужна. Так ведь сначала спросить надо. Ха, да вот еще. Ах ты так! Верно. Сидит в лесу чудище, никого в лес не пускает. А какое оно чудище? Страшное? Да нет. Какой-то непонятный старичок. Не горюйте. Пойду я в лес. Может, у меня что-нибудь получится? Ёлка, лесной аромат, очень ей нужен красивый наряд. Пусть эта ёлочка праздничный час каждой иголочкой радует нас, радует. Ёлочка любит веселых детей, мы приглашаем на праздник гостей. Пусть эта ёлочка в праздничный час каждой иголочкой радует нас, радует нас. Здравствуй, девочка. Здравствуй, дедушка чудище. А что ты тут делаешь? Песенку пою. А кому ты поешь? Ведь в лесу никого нет. Тебе, дедушка чудище, с Новым годом тебя поздравляю. А, что? А, Новый год скоро? Завтра уже. Приходи к нам в школу, дедушка. Мы тебе песенки споем, игрушки покажем. Вот только елки у нас нет. Да ну! На, загустел лес. Пора и прорядить. Можно и эту. Ёлочка,
ласточка, ёлка, лесной аромат. Очень ей нужен красивый наряд. Пусть эта ёлочка в праздник сейчас каждой иголочкой радует нас, радует нас. Неправильно, дедушка. Да, неправильно. Поёшь неправильно. А как правильно? А вот как надо. Пусть эта ёлочка праздничный час каждой иголочке радует нас, радует нас. Ёлочка ветки зелёной поёт, и словно в сказке придёт Новый год. Пусть эта ёлочка праздничный час каждой иголочке радует нас, радует нас. Ёлочка любит весёлых детей, мы приглашаем на праздник гостей. Пусть эта ёлочка праздничный час каждой иголочке радует нас, радует нас. Спасибо тебе, дедушка, добрый ты, хороший. Приходи к нам на ёлку, а? Спасибо. А? Садись. Ишь ты, добрый, хороший, ишь ты. Куда вы торопитесь? В деревню спешим, в школьную ёлку поглядеть. Что это вам не спится? А вот в деревню бежим. Надо медвежатам школьную ёлку показать.
Дедушка, ты куда? Пойдем, пойдем. С тех пор Снежище чудище живет в школьной сторожке. Зимой ребятам горки строит, катки заливает, а летом про лес рассказывает и книжки читает.